Николай Ярцев. Есть? Я за него. А? Он ушел, я за него. Мы скоро. Давай, а ты же говорил, что себя, за себя. Разговаривать я нечем. Я за себя, за себя. Нечем разговаривать. Я за него. А, ну давай. Нет, я за себя. Давай. Он бежал. Он там сидит. Я говорю, так не умею. Как ожог полоснула по сердцу одуряющая бабья боль. Вот и первому чувству доверься, кушай с миром пригоршнями соль. И судьба натянулась бесслезно, не желая ни клясться, ни лгать, ни по картам гадать, ни по звездам. Одарей языкою гать, жребий, вытянутый на удачу, не сулил долгожданный покой. Отчего боль незваную прячу, обжигающей душу строкой? Откуда скука, холод беспричинный, все чувства поросли бытьем, житьем, душа пуста, несчастье, а очинок, и мы не журавлиха с журавлем. Но верю, чувства живы, не остыли, расплавлю сердце твоего гранит. За давностью полета мы забыли, как тишина под крыльями звенит. И в повседневности порой бессильны хоть что-то в этой жизни изменить. Ты помнишь, на шкафу пылились крылья. Я их нашла. Поможешь починить? Опять метель и душу извело. Вдруг угольки в камине встрепенулись. И был снежный промельк за стеклом, и обожгло на миг, охолонуло. Пьянит любви отравное вино, тоскою одиночек одичало треножит. Метель стенает, бьется за окном, но изменить судьбы, увы, не может. Метель, с ней встречи далеки, но не бесись, дай сном хмельным забыться. Вдруг прилетит и попадет в силки моя любовь, моя шальная птица. И небо распахнулось за окном, в нем нежный глаз, два омута бездонных, и я щенком скулю в твоих ладонях, а вместо слез горячее вино. Спасибо. Николай.